Так, 24, проехал с таким интересным звуком И со стороны генератора. Я думаю, что это сальник. Снял их позже. Снял вентилятор. Вот дуа. Бачим вот такую картину. Вентилятор крутить по часовой стрелке воздух всасывается от центра и распределяется ну, по кругу и тут по ракушке дует на цилиндр, то есть все. Все признаки потека сальника с этим потоком смесь сюда выплескалась я обдолбала пыль, сейчас снимаем магниту и включаемся. Прямой кверт. Все. Лайка откручена. пошукаем съемничек. Резьба тут наша нормально. На съемник. Вот такая картина. Сальника туда просто тут так лежал. Так что сейчас все тут вытираем обезжирим посадочное место. Запрессовываем новый сальник. Ну, потом уже трошки от моим бензином. И все. Так, новый сальник мы поставим. так он забывается. Не по краю. Все, сейчас покажу некоторые забываете, и добывают его сюда до края сюда и все и думают что так он и должен стоять нет он должен туда еще забываться еще почти на ширину сальника ну почти трошки меньше конечно да еще вот так из завода он стоит так собираем дальше вот так он выглядит как мы его продули просто компрессором Ще помимо трошки бензином, опять продуємо і будемо далі забирати. Так. Ось так виглядає місце нашого ремонту. Це чистенько, сухенько, Вимето. установленный новый сальник, продутый, промытый бензином. Собираем. Так, получился у нас звук уже такой, но это у нас теперь уже пластик на панели приборов-дребезжей и сепаратор, наверное, еще. Ну, теперь уже стабильный холостый ход, повышает обороты. разобрались теперь дальше что у нас получается тормоза достают до ручки газа и у нас болт регулировки тормоза закрученный полностью уже то есть колодки уже стерлись до максимума вот так выглядит барабан работка конечно там есть вот я уже трошки щеткой по металлу на земле земля. Так колодки у нас щеридни японские. И толщина уже ихняя. Дурета тоненька. Так зараз заменим колодки. І включаємось. Неужели китайці почали делать вещи? Я не в плані цього нашого зелені колодки. А в плані того, що наразі сейчас роблять правильну геометрію накладок. В цьому місці вона уще. Тут все прочищено, выкарта, обезжирено. Новые на своем месте. Солидована помада техни направляйки, ну направляйте направляйки, оськи. Так, 24, снимаю крышку вариатора, все. Дивлюсь по ремню, такая полоса. Какая страна, думаю, где внутрь. Тут она где, она не, не подтирает тут оволку, какие мусор выкидаю. Давлюсь якась резиночка, какие два кусочка алюминия. Начинаю искать, где нашел. Вариатор целый, все целое. А тут а... вот такая шняга. Выкрашенные алюминий, наверное, упали. А на а бока. Не было. Так, 24. Коротко про подшипники на коленвале. Как они себя чувствуют. Я думаю, шум чутно, да? Открыли вариатор. трошки грязно. Чуть-чуть протрем. хотя бы чтобы бачить, что он собой Так, грани есть. То есть ролики желательно уже поменять. Ролики видно, что тяжелые. Односторонние. То есть такие сейчас в Японии стоять и вес так плюс-минус 10 точно есть. Так, лайфхак. Если вы хотите, чтобы ролики у вас трошки дольше поработали, надо эти места чуть-чуть заладить напильником, потому сейчас такие острые, на лезвие. Все. Видно на камеру? Видно. Берете напильник, легкую закругленность. И все. И видно, что он уже стало тупе и гладенький. И все, си так 6 штук. И так. Какие же все-таки с завода стоят ролики? С Японии на такте 24. Стоять он 9,7 наверное, 10 грамм было, 9,6 9,5 Ну, я думаю, из вода, наверное, было ровно 10 грамм, тут и раньше чуть-чуть подлизывалось, хотя вес, в основном, и то в железе, возможно, было и 9,5 Так, знашу ролики. Как раз так, 50, 10 грамм. То есть стандартные все, 9,5, да? Ну, эти а вот упаковки получаются... Десять и один.

10,2. Значит, в основном это по у такая. Ну, на почте написано 10 грамм. Значит, вес металла получается 10 грамм. А 0,4 это, наверное, вага пластиковой оболочки. Так, может кому будет интересно. Яка на пальца. Так, ролики уже на своем месте

Ну, вот так, 34,9 получается, даже на пальце. Нагадывается, тонкий вал. внутренний диаметр 12 мм. Толщина 19,9 мм. А вы ви такую волку бачили, не? Значит, их кто-то кусал. Но мне кажется, это кто-то не попал заслонкой в колодец. Так, как обслужить воздушный фильтр? Постирали, высушили. Кулечек одноразовый, одноразовый, какие у вас есть. Наливаем столовую ложку масла двухтактного. Если это двухтактный мотив. Потом сюда же в кулечек наливаем столовую ложку бензина. Делаем вот так. Перемешали. И засовываем сюда воздушный фильтр. Делаем вот так. Помялываем. Упитал масло с бензином. Сейчас поставим бензин из масло осталось в порах. Еще до него липнет пыль. Он не пропускает пыль. Запоминаем, подписываемся, лайкаем, делимся с друзьями. Как выглядит фильтр после обслуживания. Постиранный, пропитанный маслом, чистый.